В начале лета нашли птенчика Сайока. Вот он внизу сидит. Назвали его Гошей. Не смогли его оставить на улице. Потом нам еще принесли птенчика Галки. Вот он сейчас за Анфисой выйдет вот рядышком с ней. Птенчики были маленькие, не могли себе добывать еды еще сами. Мы их взяли, и они прекрасно выросли вместе с Анфисой в вольере. Выросли, окрепли и улетели на свободу. Это время, лето, пока они жили в вольере, все было прекрасно с Анфисой.